Сейчас посмотрим за выступлением украинской фигуристки Анны Хноченкова, родом из Днепропетровска, и она, как очень многие в первых разминках, дебютирует на чемпионате Европы. Обладательница серебряной медали чемпионата Украины уже нынешнего сезона. Ух, какой легкий аксель сам в самом начале. Те, что мая, в гору, Починається снизу. Пришла я на фигурное катание в 5 лет, попросила у родителей сама, чтобы они меня отвели на фигурное катание. Мы пришли, у нас не было коньков, моего крестного дочка каталась, занималась фигурным катанием, у них были коньки, родители им позвонили, они привезли нам коньки на каток. Я стала на лед, с папой за ручку ходила возле бортика, мы просто пришли в декабре месяце, а набиралась группа с сентября. И, естественно, я еще совсем никак не умела кататься. Детки уже сами катались. Вот. Но я достаточно быстро всех догнала. И ну, таким образом меня не переводили в начальную группу, то есть я уже как бы была в той группе, в которую я и пришла изначально. Мне очень понравилось. Я горела этим, тренировки начинались в 6 утра, с мамой встывали в 4 утра, собирались. Конечно, тяжело было очень вставать. Несмотря какая погода, ну, было все равно, я все равно просилась на коньки. Была даже такая ситуация, когда зимой была жуткая метель, заморозки, маршрутки не ходили, вообще общественный транспорт не ходил. У нас должна была быть тренировка. Опять же, на 6.30 утра. Или на 6 утра, я уже не помню. Мы проснулись, мама и мама говорит: Ай, ну может быть, не пойдем, но ну, маршрутки не ходят, как мы доберемся. Нет, я настояла на своем, все равно идем на лед. В общем, с горем пополам мы добрались, ехала к этой машина, они нас подвезли до ЮМЗ, до центральной проходной. Оттуда мы уже пешком пошли. Но все равно на тренировку мы пришли. Найважче це початок. Гарний початок не дрібниця. Хоча з дрібниці все і починається. Ось і нашій героїні пощастило, що на льоду її зустріли із симпатією. Привітністю, а починала вона с Петровской Людмилой Викторовны. Это тренер начальной подготовки Потом нас перевели к Сухоленцеву Юрию Владимировичу, а от него уже разбросали по другим тренерам. Я тренировалась много лет у ферафонтова Елены Петровны. По исполнению мне было 12 лет, Вячеслав Владимирович Ткаченко, это теперешний мой тренер. Я ему понравилась как спортсмен. И он предложил стать в пару. Анна Хниченкова на Олимпиаде у південній Кореи была единой фигуристкой из Днепра. Я считаю это огромное достижение для Днепропетровской области, для Днепропетровска. То, что наша Аня Хниченкова, во-первых, сначала она завоевала олимпийскую лицензию в Аберсдорфе, и потом представляла Украину на Олимпийских играх. Шлях у Пхьончхан, столицю 23-ї зимової олімпіади, був довгим і важким. А ще ж була і школа, звичайна, середня загальноосвітня. Я училась 120-й на цітова. У нас був спортивний клас і е е из-за этого все спортсмены, неважно где кто жил, кто на левом берегу, все ходили в 120-ю школу, потому что это была школа, которая была привязана именно к метеору. Когда школа только началась, у нас первые три класса был спорткласс именно в метеоре, и это было очень удобно. Нас родители привели с утра, мы потренировались, никуда не уходя, просто перешли в соседний кабинет, поучились. Вторая тренировка, родители приехали, нас забрали. С четвертого класса, конечно, уже началась школа. Это было немножко сложнее. Почему? Потому что приходилось кому-то из родителей всех собирать, вести в школу, потому что надо было переходить через дорогу, мы еще маленькие. Ну, а с пятого класса мы уже ходили сами. В одиночном катании большое значение мают стрибки. Хтось сдатен их выполнять, а хтось тренуется месяцами, але так и не может стрибать и вчасно раскрываться, чтобы правильно приземлиться. Я очень люблю прыгать. Это то, что я люблю больше всего. И я думаю, что именно это сыграло роль моего перехода с парного катания в одиночное. Мне неплохо после того, как я закончила парное катание, мы начали работать больше над прыжками. У меня стало очень хорошо получаться, и я все-таки сделала выбор в пользу одиночного катания. Но мне это больше по душе. Самый любимый – это у меня тулуп. Максимальное количество оборотов я делала три, но также я прыгала каскад 3-3. И флип тулуп, и луц тулуп 3-3, и тулуп тулуп. Первый мой был каскад 3-3, это, конечно же, тулуп тулуп. Аня очень хороший человечек, очень хороший труженик и боец. Она всегда ставит цели и достигает их. Вы же знаете, что в фигурном катании девочки, они, к сожалению, в 14 лет показывают, в 13-14 лет результаты, а потом они куда-то исчезают. Так вот, Аня прошла этот тяжелый момент подросткового возраста и сохранила всю техническую базу элементов. То есть это говорит о том, что трудилась она очень сильно. Аню, к сожалению, очень часто преследовали травмы. То есть ей приходилось делать какие-то перерывы в тренировках, но потом она все равно возвращалась с большим рвением, они, они готовились, тренировались. Они тренировались стандартно на льду, у них это было два с половиной часа в день. Ну и плюс ОФП, хореография в зале около двух часов в день. Несменный хореограф на этой поляне, много лет уже работаю. Вот, и являюсь тренером-хореографом у Анны Хнечичковой. Самое главное в моей работе – понимать, что это фигурное катание, и что моя хореография должна полностью соответствовать тому, что пойдет потом на лед. Вот нужно немножко эти понятия разделять, потому что основы классической хореографии, они ну, ничем не заменимы, но их все равно нужно подстраивать под то, чтобы в каждый шаг, который диктует уже поляна ледовая, Ми могли вставляти ручки і потім не тільки руки, но й душа, которая гріє эти руки. Музика виражає те, що ми не можемо сказати, і те, про що неможливо мовчати. Завдання хореографа поєднати характер спортсмена і музику. Прежде всего мы смотрим на ребенка, что ребенок может осилить. Есть дети, которые изначально являются носителями такого ну, легкого понятия, такое талантливое воспроизведение какого-то образа. Вот им мы делаем характерные программы. Вот, допустим, у той же самой Анечки, она всегда была более меланхоличная, молоденькая. Но с годами мы нашли и стержень который уже потом работал на нас, и какое-то более такое кукольное филигранное катание, она раскрывалась именно со временем. На тулупчик заходишь, спинку открой, хорошо? Открой спинку, открой спинку, открой. Да. Вот так, молодца. Правду кажут, да, готуй, саны, влитку. Да, да, так да, было и да. с программой для выступу на Олимпийских играх. Для Кореи начали ее готовить в июне, так сказать, ставить программу там и так далее. И в течение всего сезона мы ее отрабатывали с хореографом, с Надеждой Дмитриевной. Весь сезон на улучшение. Я очень требовательна. И в первую очередь требовательна сама к себе. Именно из-за этого в парном катании сложнее. Потому что если кто-то из партнеров что-то не сделал, не засчитывается обоим. То есть нет такого, что их разделяют. Эта пара – это одно целое. А в одиночном катании ты сам за себя отвечаешь. Если ты допустил ошибку, ты сам за нее и ответишь. И ты не будешь подставлять кого-то другого. В этом и различие одиночного и парного катания. Две людины у парі сильно залежать одна від одной. Дуже важливо быть единым целым, как на кризисе, так и за ее межами. Але це не завжди вдається. Первый мой партнер был Кульбач Сергей. С ним у нас были очень натянутые отношения. Я думаю, из-за того, что у нас просто была несовместимость характеров. Ну, хотел быть лидером, я хотела быть лидером, и мы не хотели уступать друг другу. Ну, я еще думаю, что это в силу возраста. Три года мы с ним прокатались, и расстались мы с ним, потому что, ну, мы как бы не сошлись характерами. А второй партнер, я выложила свое объявление на сайте. Есть специальный сайт, там, где ищут партнеров и партнерш. Я выложила свое объявление, и там оттуда мне написали с этого клуба в Будапеште. Мне написали, пригласили, мы поехали, посмотрели. Я предложила Вячеславу Владимировичу, чтобы он со мной уехал, он согласился, и мы там тренировались с тем партнером. Его звали Марк Магьяр. Он венгер, мы с ним общались сугубо на английском языке. Мой английский, когда я приехала, был не очень, но потом со временем я его выучила. И, в принципе, могла с легкостью объяснить как, что, куда и почему. Парное катание передбачає дружні взаимины. И если с первым партнером все понятно, то с другим... в принципе, все было нормально. У нас с ним никогда не было конфликтных ситуаций. Он был очень таким лояльным, покладистым, неконфликтным. Если ты не доверяешь своему партнеру, то тогда не стоит даже начинать. То есть перед тем, как перейти в парное катание, ты уже до... ну, я уже понимала, что меня будут подбрасывать, меня будут крутить на вытянутой руке, а это достаточно высоко и опасно. Поэтому как бы, я никогда, в принципе, не задумывалась о том, что я не доверяю. Я доверяла каждый раз, когда брала его за руку. Катаясь в парном катании, у Ани попадались партнеры, гораздо слабее ее, и поэтому, так как не было другого партнера, другого хорошего партнера, мы решили перейти в одиночное катание. Вид характеру фигуристки, залежить, да ей легче досягти ты успеху, в одиночному, чи парному. В парном катании, потому что там больше ответственность, там ответственность за двоих, не подвести партнера там и так далее. А в одиночном катании, как бы уже сам себе, э, так сказать, отдам на льду, поэтому чуть сложнее. А Аня такая, она ответственный человечек, поэтому э, в парном ей было э, ментально и морально проще. Подбор музыки – окрема наука. В основном подбирал музыку всегда мой тренер Ткаченко Вячеслав Владимирович. А он дает направление, присылает мне варианты. Мы их слушаем, на льду слушаем, потому что на компьютере и на льду это звучание идет разное. Естественно, советуемся с хореографом непосредственно. И уже вот так вот коллегиально мы делаем выбор. Ей что-то всегда очень хорошо удается утонченное, но Аня бралась за разные темы. То, что, казалось бы, немного даже в разрез идет ее, с ее психотипом, с ее характером, она это осваивала, она доказывала, она была и задорной, и интересной, она по природе немножко более такая, ну, меланхолическая, вся такая, знаете, вот радужная, как бабочка. В некоторых своих программах она была настоящей стрикоской. Она вырабатывала это, вырабатывала именно своим желанием, достижением сделать это. Она спорила, выходила там с той же самой дорожки, говорила: "Я это не сделаю, я не чувствую это". Но заставляли чувствовать, и это приходит со временем. Кожна программа як окрема, крема глава зі спортивної біографії. Ну а олімпійська це особлива історія. Я хореограф этой программы. Никаких секретов нет. Музыку, конечно, подбирала не я, это музыка, это находка тренера. Вот. И потом уже вырабатывали именно чувственность, то, что нам нужно было показать. Секретов нет никаких. Есть просто ежедневная работа, есть разговоры, есть убеждения. Нужно доказать ребенку, что ты это сделаешь, ты с этим справишься. Мы, конечно, рассчитывали на то, что Аня попадет в финал. То есть в короткой программе она показала не все то, что она, на что она способна, не лучшим образом откатала короткую программу. Она сорвала несколько элементов, и поэтому она не попала в финал, не попала в произвольную программу. Мы, конечно, рассчитывали на то, что она будет в финале, потому что короткая программа технически, она соответствовала довольно высокому уровню и попаданию в финал соревнования. Вячеслав Владимирович у нас на катке один из лучших тренеров. Он вырастил прияду довольно, у него очень много спортсменов серьезных. Он создал такую пару волосажар Харченко, которая потом уехала в Киев и уже началось ее развитие. Вот. И у него очень много детей перспективных, и на сегодняшний день у него есть дети талантливые. То есть могу о нем сказать только хорошее. Головні відмінності Ані тренер перераховує дуже швидко. Характер, упорство, настойчивості. Дело в тому, що, що Аня, що вони мають такий хороший спортивний характер, по-хорошому наглий спортивний характер. Поэтому у них кое-що в, житті в Для тренера завжди важливо визначити перспективи юного спортсмена. Прийшов чоловік, вже зрозуміло, що щось вийде. Ну, для тренера всегда и трудно, и легко. Главное найти подход. Но Аня является таким хорошим человечком по своей сути. Эта связка именно и дала свое положительное какой-то в этом плане результат. Результат в плане того, что э, действительно Аня достигла, ну, будем так говорить, определенного пика. Пусть это можно, нельзя назвать это успешным выступлением ее, но Дело в том, что даже само участие в Олимпийских играх это уже говорит о высоком профессиональном достижении. Фигурное катание належит до тех видов спорта, где травмы у спортсменов трапляются дуже часто. Слава богу, у меня никогда не было переломов, но ушибы, растяжения преследуют постоянно. В парном катании намного меньше, намного меньше я падала. В одиночном катании, в силу того, что ты учишь новые прыжки ты их каждый день тренируешь, и ты прыгаешь намного больше, чем в парном катании. Из-за этого, ну, я не знаю, бывало такое, что ни разу могла не упасть. Бывало такое, что и могла и 20, и 30 раз упасть с прыжка, когда учили. Дуже важко у цьому виде спорту виокремити щось головне. Та все ж, Самое главное, наверное, это, несмотря на то, что нужно делать сложные очень технические элементы, быть очень красивым и презентабельным еще одновременно. Переходы с одиночного в парное катание, часом выкликают разные думки. В принципе, нормально. У нас это абсолютно нормальный процесс. Бывает, что переходят из одиночного в парное катание. Аня, она способная девочка, она могла бы и в парном катании кататься тоже. И тут на первое место выходит работа тренера. В тренерской работе это вот, наверное, нужно гореть. Гореть днем и ночью. Тренер – это очень сложная профессия. То есть тут не, не секунды покоя должно быть. Хореограф это рентгенолог души. Либо это есть, либо это нужно вытягивать, воспитывать это, а это ну, долгая работа. А если нет красивой осанки, если нет красивой руки, которая чувствует душу, то эта рука ничего не покажет. Она должна идти отсюда, от сознания того, что мы хотим показать, что хочет ребенок этот показать. Не каждый взрослый может понять классическую музыку. А ее еще нужно вкладывать в детей. Тяче сердце. Удается это не совсем просто. Это тоже приходит с опытом, с количеством тренировок, с количеством наработок. И с этим нужно родиться, чтобы услышать это. Есть детки, которые сразу это воспринимают и сразу это начинают чувствовать. Других надо более длительно к этому прислушать. Послушай музыку, услышать. Это опыт, опыт, который должен прийти к тому же самому ребенку с годами. Мне обязательно нужно прислушаться к тому, что видит тренер в этом. А потом уже сделать свою огранку. Это Я не могу сказать, что у нас, допустим, Вячеслав Владимирович поставил там неограненную программу. Он все абсолютно видит прежде всего сам. Но есть нюансы, которые ну, как бы накладываются. Мое там видение, его. Поступила в Институт физкультуры на физическое воспитание. Проучилась пять с половиной лет, вот в декабре месяце 2018 года я защитила диплом, а теперь я думаю, что перейду на тренерскую работу. Я уже тренирую деток, ну и думаю дальше этим заниматься. Самое главное для тренера это найти подход к каждому из учеников. Я с каждым своим учеником, который ко мне приходит, первую тренировку я всегда смотрю на его поведение и пытаюсь, естественно, в первую очередь расположить ребенка к себе. То есть общаюсь, спрашиваю не только за э, тренировки, но еще и помимо этого тоже спрашиваю, как дела в школе, либо в садике. То есть это очень важно, найти общий язык с ребенком, чтобы он не боялся и чтобы он доверял тебе. Обертаючись назад, легче анализовать пройденный шлях. В связи с тем, что у нас федерация не такая богатая, допустим, другие федерации спортсменов ввезли, в параллельный поезд, скажем так. Кто-то ехал в Японию, кто-то ехал в Сеул, где имели тренировки по два с половиной, ледовые тренировки по два с половиной часа. А мы имели в течение трех недель по 35 минут, то есть этого было недостаточно. И за эти три недели, скажем так, мы много в форме потеряли. Все познается с опытом. Это для меня, как для тренера, была первая Олимпиада, поэтому... Я считаю, это была ошибкой, конечно, что мы поехали раньше. Чемпионат Украины перед Кореей был очень тяжелым. Я накануне получила травму колена, и из-за этого, конечно, было морально тяжело. Я бы не сказала, что физически, но морально это убивает. Когда что-то идет не так, ты начинаешь за это переживать, нервничать, и получается твое внимание не сосредотачивается только на том, что нужно тренироваться, тренироваться, тренироваться. Ты еще ездишь по врачам, по массажистам, по физиопроцедурам и всему остальному. Конечно, вот это тяжело. На Олимпиаду мы приехали заранее чтобы пройти акклиматизацию. Но я не думала, что будет настолько тяжело эмоционально быть в этой во всей сфере, потому что все время на тебя очень много внимания, камеры, интервью и постоянное вот это вот внимание, оно и, я думаю, сбило меня. И к программе я уже была, честно вам скажу, такая уже обессиленная, можно даже так сказать. Не могу сказать, что физически, но морально сто процентов. Из-за этого, я думаю, так все вышло. І навіть не найбільш вдалий виступ фігуристки з Дніпра став стимулом для тих, хто вирішив піднятися на нову висоту у цьому виді спорту. Відділення фігурного катання на сьогоднішній день, якщо ми в своє час починали, у нас було лише 4 тренера і 2 хореографа, то на сьогоднішній день у нас працює вже 13 тренерів. отделение фигурного катания и четыре хореографа, хореографа на этом отделении. Значит, общее число занимающихся детей у нас на сегодняшний день составляет предел где-то до 160 человек. И если директор школы из службовых обов'язків больше имеет справу с цифрами, то у тех, кто стоит на льду, свои порады для початківців. Холодно. Это в первую очередь. Но я думаю, что это придает дисциплины в первую очередь. Ребенок становится более собранным, и это очень помогает для здоровья. Фигурное катание – это довольно-таки сложно. Он красивый, конечно, но довольно-таки сложный и травматичный вид спорта. Так, но для здоровья очень хорошо. Целлюлита лет до 40 не будет у девочек. Фигурное катание – такой вид спорта, где трудно всем, и детям, и родителям. У нас такой режим тренировок, что мы начинаем кататься с 6 утра. Конечно, не каждый ребенок выдержит, и не каждый родитель выдержит каждый день, изо дня в день возить ребенка на 6 утра на каток. А это в 6 начинается лед, а в пол шестого надо еще размяться. Поэтому, конечно, это очень сложно, и я благодарна всем родителям и детям, которые все-таки выбрали этот вид спорта, потому что ну, я считаю, что он достоин этого. Завжди хочется ты украще у, у тих, кто поки сидить на лаве для запасных. Боюсь сглазить, но есть. Я думаю, что это будет парное катание. Да, есть спортивная пара Соня Нестерова, Артем Даринский. Вот они сейчас стали чемпионами Украины. Как бы будем готовить их на следующую Олимпиаду? Есть прияда очень юных перспективных молодых деток. Это Катя Жеребко, София Римшина. Яся Зазуля. Есть ряд еще молодых перспективных ребят, которые на сегодняшний день, можно сказать, достойно представляет нашу школу на всеукраинских соревнованиях юных фигуристов. Нам бы очень этого хотелось, чтобы действительно вот эти вот ведущие наши юные будем говорить, звездочки, они не потерялись и действительно достойно могли представлять и нашу школу, и нашу страну именно на международных уровне и, естественно, на зимних Олимпийских играх. Я хочу, во-первых, пригласить родителей и детей к нам на фигурное катание, потому что это при Красний вид спорту це інтелектуальний вид спорта. Не всі діти становятся олімпійськими чемпіонами. но я думаю, що очень много плюсов і бонусів вони получат від заняття фігурним катанням. Поэтому приходіть, ждемо, будемо рады. Анна Хниченкова майстриня спорту України з фігурного катання. Неодноразова чемпіонка України серед юніорів і чемпіонка України серед дорослих 2017 року. У парному катанні 5 років. З партнером були чемпіонами України серед юніорів, каталась з угорським фігуристом. Разом вони стали чемпіонами Угорщини, учасниця Олімпійських ігор у Кореї, чемпіонатів Європи і світу, етапів гран-при та великої кількості міжнародних турнірів.